улице ветер. Наши кошки. Кто-то на занавеске, кто-то за занавеской. Лёлик, молодец, я тебе правильно сказала. Вот сюда, чтобы ты встал. Правильно. Теперь Ваську будем уговаривать. Васенька, вот сюда вот выйди, вот сюда, наступи. Видишь, что со шторкой тут делается? О. Так, Лёлик, давай занавеску возьму. Так, уберу, а то у вас занавеска заточила. Смотри-ка, что. Васька, тут уже кто-то дергал, царапал занавеску. Васька, вот иди сюда, вот сюда иди. Вот сюда выходи. Иди к Лёлику. Васька, к Лёлику иди. Вот к Лёлику, иди к Лёлику. Вот сюда вот иди, вот двигайся. Вот он будет сидеть. Но. Подвинься. Вот иди, правильно. Зачем уходишь-то? Я просто хотела занавеску убрать. Вот. Все, убрала. Так, розовая герань растет. Так, тут у меня вот это, видимо, тыква. А вот это похоже на кориандр. Я сыпала такие кругляшки, семена. Кориандр похож, только два семечка проклюнулось. Вот они какие хорошенькие сидят.